Отож, чи можна якось змінити систему так, аби нові люди не ставали такими ж корупціонерами? Можно и нужно. В первую очередь это делается тем, что показывается любым прокурором или судьям или работникам милиции или начальнику бывшего службы по чрезвычайной ситуации, что больше никакая крыша в Украине работать не будет. И даже если твой там друг, президент, премьер-министр, глава Верховной Рады или какой-то министр, то тебя никто не защитит, если ты нарушаешь закон. Единственным мерилом правды и справедливости должен быть закон. Но при этом, естественно, права всех сторон должны быть защищены, поэтому никто не должен пытать или выбивать показания с тех задержанных, которые задерживают. Что касается ситуации в целом, то до тех пор, пока прокуроры, милиционеры, судьи и прочие считают, что их работа это выгодный бизнес, причем зачастую гораздо более выгодный в этих тяжелых экономических условиях, чем заниматься реальным бизнесом, то до тех пор они будут считать себя безнаказанными. После этих событий каждый прокурор, каждый судья, каждый милиционер, каждый депутат должен задуматься, или он идет сейчас, пока его еще не задержали, на пенсию или уходит с этой работы и дальше, так сказать, надеюсь, что его не найдут и не накажут, работает. Или же должны остаться только люди, которые будут работать честно и правильно. Что касается заработной платы, безусловно, что у того же прокурора задержанного, скорее всего, зарплата была 1006 гривен. А 5 миллионов это может быть его доходы лет, наверное, за 150 для того, чтобы нормальную зарплату получали госслужащие, которые зависят от поддержания правопорядка и справедливости в стране, даже получать нормальную зарплату. По решению премьер-министра Ценюка и министра Владимира Кабмин утвердил зарплату 30 тысяч гривен 63 следователям главного следственного управления. Это как пробный шар для того, чтобы общество объяснить. Хотим, чтобы общество получало Закон, порядок і справедливість. Давайте платить достойну зарплату тим, хто дози закон і порядок підтримувати, тому що інакше і будуть заблозняти корупції, і <гум> тоді закона справедливості і порядку не буде. Пане Антон, а цим 60 слідчим, яким в експерименті підвищили так кардинальну заробітну плату, вони пройшли детектор брехні. И Значит, проверки. это те следователи, которые сейчас работают в главном следственном управлении, которого которым нареканий пока не было. Если каждый кто-то из них будет совершать коррупционное правонарушение, есть служба внутренней безопасности ВВД, есть служба безопасности Украины, которая обязана следить и контролировать а, действия милиционеров, и генеральная прокуратура, куда могут обратиться граждане, жалобами на такие действия, эти же следователи, которые получать будут 30 тысяч евро. И а, таким образом система должна быть сбалансирована. Если ты получаешь высокую зарплату, ты обязан работать честно. Угу. І в мене останнє запитання, пане Антон, з приводу вашої ініціативи про те, що треба запровадити кримінальну відповідальність за проплачені мітинги? От ми сьогодні були спостерігали останню таку акцію, коли люди розхитували ситуацію, зібрали багато натовпу під стінами Верховної Ради України. Наскільки просунулася ця ваша ініціатива? Значит, в целом, я знаю, что президент и премьер-министр поддерживают мою инициативу. Я сейчас веду работу с рядом фракции коалиции. Вроде бы фракция блока радикальной партии Лешко поддерживает. И я думаю, что до конца апреля этот закон будет вынесен в зал Верховной Рады и проголосован. Я надеюсь, его поддержат мои коллеги.